У меня такой вопрос появился, потому что я много анекдотов слышал на тему, когда дорогой, все началось, поехали, а потом mm. не, началось, не то, ну, да. да. Как понять, началось или не началось? И что а, делать? Что делать? Вот, ну, как, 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 то есть не... как не пропустить, да? да? Просто спокойненько взял и поехал, и когда и, и что делать? Значит, на самом деле эту ситуацию стоит отрепетировать дома, потому что, как правило, роды начинаются. Э, не Простите, такого, не, да, нет такого, что вот через час у вас начнутся роды, пожалуйста, там подготовьте все. У вас должны быть собраны вещи в роддом. Как правило, каждая каждый родильный дом, который берет на себя такие обязанности, выдает список, что им нужно с собой, чтобы привезла пара рожающая. Туда обязательно входит паспорт, обменная карта. Ну а вещи уже те, которые указаны по списку. Это должно быть собрано, называется это тревожный чемоданчик и стоять недель с 34, на всякий случай точно. Да, да. Да. Где-то это должно на видном месте в доме э, находиться. Как понять о том, что начались роды? Ну, самое простое это, когда вот на ровном месте отошли воды. Но это уже такой уже нормальный, уже такой уже какие-то. Нет, нет, нет. Бывает абсолютно на фоне полного благополучия. Ходит, ходит ваша жена, раз, и отошли воды. О! Все, поехали. Значит, что вы должны сделать? Вы заранее должны продумать, как вы будете добираться в роддом своим транспортом, или вы вызовете скорую помощь, или какой-то другой путь предусмотрен, чтобы в этот период, когда уже начинается некогда, некая паника, вы точно знали, что, как, как вы будете туда ехать, пешком идти или что-то еще. Как правило, большинство пар пользуются вызовом скорой помощи, чтобы их туда доставили. Почему это удобно? Потому что, во-первых, в карете скорой помощи вы будете находиться под наблюдением все-таки медиков. Если не дай бог, так произойдет, что роды начнутся в машине, так бывает, к сожалению вам будет оказана вашей супруге нужная помощь и все-таки реалии нашего, нашего города пробки скорую помощь с большей вероятностью пропустят, если будет включена мигалка. Но это такой вот частный случай. период. Какой период, вот вот, например, воды отошли, и вот самый минимальный период до начала родов. То есть сколько есть времени, по чтобы разному, до... по разному по-разному. Бывает такое понятие, когда родовое отхождение вод. То есть роды излились, ой, воды излились, а роды могут не начинаться еще несколько дней. Но в любом случае, после излившихся вод, женщина должна доставлена быть в родильное отделение сразу же. Я говорю о минимальном. Вот реально самый минимальный минимальный количество времени, которое есть у людей, чтобы добраться до роддома. Бывало и 30 минут, и 40 минут, но это, как правило, касается... Я просто сейчас пов... путь просматриваю. Повторно до роддома родящих, женщин, и считаю, повторно хватит родящих ли... женщин. Но так, чтобы было полное благополучие, просто отошли воды, и через 40 минут родился ребенок, но ну, это, это крайне редко. В основном это касается тех случаев, когда все-таки схватки присутствовали перед тем, как воды отошли. Схватки ⁇ это болезненные ощущения по степени болезненности. Ваша жена может их описывать как боли во время менструации, но, как правило, они более интенсивные и по своему характеру они нарастают. То есть они становятся активнее и активнее, и между этими периодами боли прослеживаются четкие промежутки. Допустим, когда ваша жена подсчитывает, сколько длится ее схватка, то есть период боли и сколько потом период отдыха, и вы видите, ну, рекомендуется это записывать или в программе, в телефоне специальная программка есть такая для регистрации схваток. Если жена говорит, что схватки длятся 30-40 секунд, а период между схватками 10-15 минут, то, вероятно, всего она вступила уже в активную фазу родов, и в роддом нужно ехать очень быстро уже. Mm. Но лучше, чтобы не, не пропустить ничего с началом схваток, планово собирать. А, а можно как-то и... ошибиться, ну то есть э, не заметить. Бывают такие женщины, у которых очень высокий болевой порог. Они ну, вот не понимают, что происходит. Ну, таких единиц. Как правило, женщина э, понимает, что что-то происходит в ее организме, и, скорее всего, это начало родовой деятельности. То есть, так, как. Э, как у меня недавно пациентка спросила, я свои роды не просплю? <laughs> вот я говорю, нет, <laughs> вы свои роды точно не проспите. Поэтому самое главное не паниковать в этой ситуации, чтобы вы заранее, вот как мужчина, на вас будет возложена эта обязанность обеспечить доставку и координировать весь этот процесс, чтобы вы себе продумали, что вы будете делать. Путь, маршрут, каким образом, какую сумку взять, что взять, что одевать будет жена. Ну, то есть это такие чисто технические моменты, потому что бывает разное. Бывает mm -hmm. в тапочках приезжает, в шубе на, на, на ночнушку и так далее. Ну, люди теряются, не ориентируются. Ну, и нормальный вариант приехал в тапках, потом уже дает остальные вещи. Боялись потерять время.